Заехали на новый объект. Здесь будет большой камин. Это наша бригада. Арсений, Артур, это Роман, оператор Залуцкий Александр. Так, камин будет вот здесь. Сюда будет выходить дымоход. Вот дизайнер тут нарисовал такой проект. Надо максимально приближенно к этим размерам сделать. Ну и заказчик хочет, чтобы не просто камин был, но и как каминопечь работал, чтобы нагревался массив. Основание выложили, ставим дверку. Там подъемный канал будет. Здесь опускной. Печь противоточная. Размер дверки 900 на 600. Сегодня пошел дождь. Темно. Сейчас будем делать освещение дополнительное. Дверку установили. Здесь начали каминный зуб делать. Здесь сделали каминный зуб. Здесь будут выходить выпускные каналы. Здесь подниматься по заднему.
Ну, сейчас будем делать дымосборник камина. Задвижку прямого хода поставили. Что там, видно что-нибудь? Ничего не видать. Ничего не видать. Я давно уже смотрел, уже давно ничего не видать. Вон дырочку там видно маленькую. Там же зуб. Нет, смотри, что светится, видишь?